всем говорю, как всегда, доброе утро. Сегодня 8 июня. Кстати, сегодня теплее. Так, сегодня 8 июня, пятница. Сегодня теплее. Вот он сидит мой золотой. Вот. Почистила камин. Вот столько мы вчера нажгли. Это я вот мыла окошки. Окошки теперь чистые. Вот. Сейчас с Бонни пойду погуляю и буду растапливать. Я не сказала, чтобы холодно. Не очень-то, в общем-то, холодно. 12 градусов, 12-13 градусов. Все-таки 2-3 градуса это уже имеет значение. Вот я здесь ношусь по дому. Как-то и не холодно. И все равно надо будет затопить. Бонни уже сидит, он на выходе ноет, сидит, в туалет хочет. Все, пошла на улицу. Кстати, здесь также 13 градусов, но на солнышке тепло и ветер не холодный. Поэтому кажется, что не холодно. Тоже 13. Вот она ходит, моя золотая. Сейчас мусор надо будет туда вот отнести. У нас там, мы около домика ставим. Потом все это вывозим. Вот еще не разбирались в маленьком домике, поэтому вот это все, что здесь было раньше, мы все вывезли. Вот здесь мы складываем бутылки, которые уже пустые. В общем, надо и на родник ехать. В общем, дел много. Ладно, пойду выброшу золу и с Бонни погуляю. У ежиков пир был ночной. Все слопали почти. У нас здесь, кстати, растет елочка. Мы в прошлом году, кажется, ее сажали. Она тоже растет, принялась. Так, куда моя коза? Где там моя коза? Вон моя коза ходит. Вчера сын начал жечь всю эту кучу, но ветер и не стали разжигать дальше. Пока пасется, пойду свет выключу. Ветер, кстати, не холодный. Нормально. Ждет, стоит. Все, погуляли? Вот никак не хочет туда идти. Раньше-то все только к калитке летело, а теперь здесь вот рядом погуляли и домой. Банюнь, да вон травка-то. Вон, смотри, сколько травки. Да, вот. Здесь тоже вот надо делать ступеньки. Это у нас был переход, помню, из большого дома в маленький. А вот эта решетка была у нас в душе. Когда-то была. Ну, не в этом душе. Здесь стоял душ у нас. Когда-то. И все было по-другому. Жалко, что нет видео с тех лет. Ну, вот пошла пастись моя коза. Вот так, вот так. Где-то птичка поет. Наверное, на березе. Небо такое красивое. Вот сейчас какая птичка. Облака такие, как ветер. Ветер. Вот, ух ты. Смотрю на этот колодец. Вчера тоже стояли, все думали. Вот настолько осела земля, вот где заканчивается рисунок, то есть краска белая. Вот, поэтому у нас вот ползет вот этот, то есть ползет вот это крыльцо. Мы сколько уже подставили туда. В общем, надо
И вот здесь вот такая вот яма. Просто яма. Здесь надо все засыпать. Вот надо делать. Надо вот это верхнее кольцо снимать и закрывать. Такой есть специальный, крышка специальная. И вот все это закрывать. И засыпать его. Да. Ну что, пойдем домой? Здесь свинтус вот эти валяются от ветра. Ветер здесь гоняет по всему участку. Ну что, пойдем? Ну, пойдем. Пойдем домой, пойдем. Растапливать камин и пить кофе. Камин растопила. Он как гудит. Красиво. Очень красиво. Трещат дрова. Гудит камин. Да. Я говорю всегда, что очень люблю утро. Обожаю утро. Там Боня с Исой. Разборки. Пойду налью себе кофе. Потом душ. Вот она, вот она. Вот она пришла. Вот она пришла. Да, пришла. Дрова сухие, быстро все так разгорается. Буквально 2 спичками все это разжигаю. Все очень быстро. Вот. Разжигаю, кладу бумагу. На бумагу кладу вот остатки вагонки на розжиг, вместо, потому что нету лучинок. А потом кладу сверху тоненькие вот такие полежки. И все это разжигается очень быстро. Без всяких химий, без всего. Ничего мы никогда в камин не льем для растопки. Только вот так. Хорошо вот так сидеть. Ладно, пойду налью кофе и немножко посижу. Посмотрю на огонь. Вот решили засыпать вот эту всю яму. А то наше крыльцо скоро улетит. Ветер такой, ужас. Погода портится. Обещали сегодня дождь. Вот, наверное, что-нибудь сейчас надует.
Как здесь красиво все. Здесь была купили, видно, вот ее закрыли, наверное, ремонтируют. Я потом схожу, покажу, какой сейчас стал родник. Вот Арсюнькин мой. Туда уже сходил, посмотрел? Ну, не до конца. Ну, пойдем сходим. Посмотрим, что здесь. Я была туда вставала. Когда ты вставал туда? Я не помню, по-моему, ну, Ладно, пойдем обратно. Да, песочек здесь. Да? Коряга какая-то, не палочка. Вот так все сделали здесь, цивильно так. Аушки. Угу. Смотри, не нырни туда. Так. Очень красиво здесь. Как-то необычно, сказочно. Тихо, комары? да. Вот так вот здесь сделали башенку. Здесь вот такой какой-то камень. Надо почитать, что здесь. Понятно. Благоустройство родника проведено в 2017 году в рамках проекта «Родники Подмосковья». Так оформлено все. Монастырская лавка. В прошлом году я заходила вот ту церквушечку, не знаю, как это называется. Так. Что-то я не туда пошла. Вот. Похоже, здесь живут. Вот этого в прошлом году не было. В этом году сделали, да. Цветочки посадили. Вот так выглядит родник с этой стороны. Красиво сделали. Артюшка прыгает. Да, ступеньки. О, с этой стороны вот так. Все этими такими листьями. Наросло. Вот все, набрали воды. И домой. Фу. Красиво. Да. Картинки, да? Картинки, родники Подмосковья. Не знаю, там куда-то дорога, Арсюш. А, тоже есть родник? А, я смотрю, этот носит там тоже воду? Интересно. Никогда не знала. Там просто, наверное, труба какая-нибудь выведена. Вот мы выезжаем. Набрали воды и едем в сторону дома.
Время уже начало 4-го. Вот уже, наверное, больше часа льет дождь. Как мы вовремя все сегодня сделали. И крыльцо подняли, и за водой съездили. И вот опять у нас арка валяется. То, что был сильный ветер. В общем, сейчас нет, ветра нет. Но вот так все прям все заволокло. Ни единого просвета. И льет просто дождь. Слышно, наверное. Вот. Вот такая погода. Вот такая погода. Вот сидим. Я сижу, играю, дурю маюсь. Ребята там что-то наверху, кто спит, кто чего, в общем. А я вот так. Сейчас попью кофейку. Вот. Такая скукота. Вот такое здесь сонное царство. Все дрыхнут. Бонька греется. Иса тоже тихо лежит. Переноски вот здесь все равно его не видно. Вон там он. Ой. Да, Арсюшенька, да, льет, как из ведра. И все темно, темнее и темнее. А? Делай второй. Вышли мы погулять. Че? Ты куда пошла-то? Такое небо голубое, как будто и дождя не было. Птички летают. Куда она ушла? А, понятно. Куда она ушла? Что будем сжигать? Не знаю, что-то собрался сжечь. Так чего? Вот и день прошел. Время почти 7 часов. Вот так. Так красиво. Лилейник еще больше стал. Сегодня были на роднике, нас там комары съели. Столько было комаров. Такой лилейник. Где-то птичка чирикает. Ой, лягушка, ребят. В прудике лягушка сидит. Поселилась. Вот она сидит, такая притаилась. Вот сегодня мы, говорю, ребята разобрались. Вот так. Это вот у нас холл 2-го этажа. Вот. Там комната сына и Иришки. Пока. Вот. Это вот так все выглядит. Вот.
высоко, высоко. Все удивляюсь, как это все Игорь все строил один. Все строил один. Даже ума не приложу, как человек строил все это один. Вот. Прискакала мадемуазель моя. Да, прискакала. Ну, в комнату я к ребятам не пойду. Вот так вот у них. Здесь шкафчик. Я еще в прошлом году показывала. Вот так все выглядит. Здесь полочка у Иришки. Зеркало. Здесь я. Вот. Вот так у них комнатка. Спят они пока вот так. На полу. Там куча матрасов. Им нравится. Пока кровать еще не сделали. Вот. Вот я говорила про разные цвета. Вот они. Вот здесь сейчас темно. Вот все это покрашено. Здесь 4, что ли, цвета, я не помню. Вот. Окошки. Окошки. Здесь вот так вот выход. Ступенька. Вот в прошлом году сын сам все это делал. Вот. Ребята орут. Вот повесили вот эти рулонные шторы сюда. То, что из дома привезли. Это старая-старая дверь балконная соседей. 1000 лет в обед. Сколько дому, столько и вот этой двери. Все хотели мы поменять, так и не поменяли мы. Она здесь вот так отделана. Игорь ее отделывал. Вот. Вот так что все. Показала я весь дом. На 3-м этаже мы были. Нет, Арсенька маленький. Так что и эта козюля здесь со мной. Куда я, туда она, собачка моя. Так. Ладно, пойду вниз. Ой, корюшка мой. Мой корюшка. Здесь ребята. Давно-давно эти фотографии были сделаны, очень давно. Я смотрю так на себя, здесь себя-то не узнаю. Вот так. Вот. Варю сегодня бульон, пока уже, кстати, сделала сегодня картошку с тушенкой. Неплохая тушенка. Вот. Варю на завтра уже бульон, чтобы завтра не заморачиваться. Не знаю, хотели завтра съездить в Куровской. В общем, пока еще не знаю. Сейчас делаю салатик из помидор с огурцами. Вот. Вот такой день прошел. Вот так. Иса, что там делаешь? А, ест. Ест. Бонька сидит, греется. Какой день мы топим камин, потому что холодно. Но сегодня теплее, чем вчера и позавчера. Сегодня теплее. Вот. Ну, а на этом я, наверное, говорю всем пока. День прошел. Сегодня 8 июня. Завтра будет день. Завтра будет, надеюсь, как всегда говорю, надеюсь, будет новый влог. И всем счастья, удачи, любви, всего-всего хорошего.
Всем говорю пока-пока. Пока.